В, ну, в звоны, придите, посмотрите, что это за люди. Они вооружены современным оружием, одеты прекрасно, скоро в Киев придут. Об этом давайте будем говорить, потому что снова будет то, что в Крыму. Мы говорим, мы говорим, что у нас там это... А потом говорим, не стрелять, не брать, не идти, ничего, стойте и молитесь на тех, кто пришел к вам. Слушайте, нельзя так с войском поступать. Мы должны делать то, что сегодня можем сделать, немедленно. Не допустить Украину диверсантов и специально обученных людей в России, в прилегающих областях, которые приезжают к нам, возбуждать такое же состояние, как и в Крыму. Члены Совета Федерации. Мы не могли оставить Крым и его жителей в беде. Иначе это было бы просто предательство. Прежде всего. Крыма, о вхождении Республики Крыма, города Севастополь в Российскую Федерацию. Не сомневаюсь в вашей поддержке.